Странно. Откуда лошадь здесь? И копыта не так звучат. Да и вообще не синхронно. А это кто такой? Остановка на море. Красиво. Откуда остановка на море? Никогда тут не был. Почему нет звука шагов и коляски? Неправильно. Не должно быть так. У нас же есть настоящее море. Шум моря не со стороны моря. А это кто там? Это я? Сереж, ты что, уснул? Да что-то притомился. Давай-ка еще один дубль. В Библии написано: «В начале было Слово». А это означает, что первое, что появилось во Вселенной, это звук. Вообще звук — это удивительное явление. Ученые утверждают, что если бы звук мог попасть на кору головного мозга, мы бы его с вами не только услышали, но еще и увидели бы. Как бы он выглядел? Наш герой сегодняшнего фильма тоже дарит людям звук посредством искусства кино. Санкт-Петербург – город, наполненный интереснейшими людьми. В портовом городе сосредоточены и крупные корабли. Вот один из них. За его плечами более 2000 фильмов, в которых он проделал огромнейшую работу. Но к этому мы еще вернемся. Это, как вы уже догадались, и есть наш герой – Сергей Эдгарович Фигнер. В молодости Сергей работал киномехаником и проникся глубиной и величием искусства кино, хотя соприкоснулся с кинематографом намного раньше. А киномехаником он работал в Петербургском кинотеатре «Доме кино» и кинотеатре «Родина». А после его забрали в армию, и в армии он тоже был киномехаником. Начало съемок этого фильма началось немножко в другом кинотеатре. В этот день на экранах шел фильм про его коллег, которые работают в мире кинематографа, а именно людей, которые занимаются звуком. После чего была творческая встреча, где люди с радостью ждали увлекательных историй о закадровой жизни фильмов, над которыми работал и работает Сергей Эдгарович. Ну, я не сказал бы, что я киноман. Какие-то новинки, про которые, говорят, что стоит посмотреть, и, конечно, иду смотрю. Вот, причем стараюсь все-таки в кинотеатре это посмотреть. Изначально, конечно, иду смотреть кино как кино. Вот. Ну и в принципе, как нормальный зритель, когда нет каких-то ошибок, каких-то косяков там,
Алексей Юрьевич, он любил поставить такую задачу, чтобы ты голову сломал. А на самом деле он просто так это сказал. Там, хочу, значит, чтобы... Там история, последний вот фильм «Трудно быть Богом». Это же другая планета. Вот. И вот хочу, чтобы был звук летящих по небу облаков, но чтобы было это понятно, что это на другой планете. Сказал и ушел. А до звучания еще там месяцев 5. Вот 5 месяцев ломаешь голову. Оказывается, он так сказал просто. Зимним утром мы отправились в Ленобласть на дачу к Сергею Эдгаровичу. Наш герой практически все свое свободное время проводит именно здесь, особенно летом. Дача для петербуржца – это особое место, где можно поработать и отдохнуть. Тем более, что здесь многое сделано своими собственными руками. Сюда часто приезжает вся его семья, чтобы соприкоснуться с природой. Внуки очень любят бывать здесь с дедушкой, а особенно любят, как он готовит. Этот кусочек земли он сам в шутку называет Фигнеровка. Дедушка у нас прям веселый, как будто ему прям 30 лет, он вообще не замечает, что ему там он уже немного старенький, но он все равно весельчак. Он озвучивает всякие фильмы. Как это происходит? Он издает там всякие звуки похожие. Например, шампанское там открывает. Вот так. Это он? Например. Да. Мне кажется, про папу можно бесконечно рассказывать. Это такой интересный, многосторонний, многогранный человек, увлекающийся всем, позитивный, интересный. Не знаю, все, что хорошее можно сказать, это можно применить к моему папе. Он очень талантливый. Да, он с детства брал меня на студию. Поначалу иногда просто потому, что не с кем было там меня оставить по каким-то причинам. Дедушка с нами тоже работал. А потом уже, когда я чуть стала постарше, мне стали доверять что-то, какие-то мелочи делать в кино. Я помню, что первое, что я сделала, это в кадре я положила телефонную трубку. Я так готовилась. Я прям вошла в образ, чтобы положить эту трубку так, как это сделал герой фильма. Если обращаться к самым дальним далеким предкам из известных, это Александр Самуилович Фигнер, партизан 1812 года. Это Николай Николаевич Фигнер, мой прадед, известный оперный певец, тенор, любимец Николая II, первый исполнитель многих арий, в частности Ленского, Отелло. Вообще, опера «Пиковая дама» была написана непосредственно под Николая Николаевича Фигнера. Его сестра, родная Вера Николаевна Фигнер, известная
революционерка, как называли в советское время. Ну, сейчас называют бомбистка или террористка, которая участвовала в покушении на Александра II. Да, раньше в учебнике были и Александр Фигнер был, и Вера Николаевна Фигнер. Вот. Проходили в школе, я сам проходил, помню. Нет, ну кино, конечно, в первую очередь появилось, началось с моего отца, Эдгара Эдвиновича. Он даже снимался в пару фильмов. Первое упражнение. На раз-два. Руки идут через стороны вверх, подняться на носки. Вдох, на 3-4 опуститься. Выдох. Упражнение начи. Най. Раз. Най. Раз. Два. Династия, традиция в искусстве продолжил и отец мой, он эстрадный актер. Вот. И, в общем-то, и я остался тоже, занялся искусством кино. Вот. Ну, вот мама моя, Тамара Петровна, она тоже эстрадная актриса. И когда у нас с папой не хватало рук, мы приглашали ее тоже поучаствовать в озвучании картин. В частности, «Хрусталев машину». Тандем был потрясающий, конечно, замечательный. Ну, во-первых, отдать должное папе, он очень педантичный человек был. И перед тем, как работать, он обязательно просматривал весь материал. И все выписывал, каждый кадр, что, значит, нужно для этого. И когда мы приходили работать, просто по его списку, раз, все собрали и вперед. Особенно, когда сериалы, то надо быстрее сделать. Там, если их снимали за неделю, серию, то аж озвучить надо было часа за 2-3, не больше. Это коридоры Ленфильма. По старинке его называют крематорий. Именно здесь были сделаны прекрасные фильмы с великими актерами. Уже на протяжении десятилетий здесь работает Сергей Эдгарович в павильоне шумового оформления кинокартин. С душой подходят. Когда берешь материал, записанный другими людьми, в большинстве случаев да, все нормально, да, там берем, монтируем, получаем, да, адекватно, да, органично. А вот так, чтобы с материалом было работать приятно и легко, достаточно, ну, именно приятно, легко, ну, все относительно легко, да, с материалом приятно работать. И разница особенно явно чувствуется, когда сравниваешь. Его арсенале, который достаточно большой, занимает огромное помещение. Иногда это кажется даже, что как это можно разобраться. Вот, ты удивляешься, что вокруг столько предметов, но он точно знает, в какой угол надо зайти, какой предмет извлечь, чтобы получить тот или иной звук. Ну вот это, можно сказать, творческая мастерская. Точнее, это склад творческой мастерской. Все в основном, практически здесь на 90% это все реквизит, который используется при озвучании фильмов. Ну, в основном находится. Мне частенько звукорежиссеры
приносят что-то из дома, там какие-то старые телефонные аппараты, обувь. Вот. Да вот меч, трудно быть богом. Сделано по эскизу Алексея Юрьевича Германа. Он сам рисовал и оружие, и одежды. Размерчик чего? А? Ветром снесло. Да, вот то, что я говорил, там кусты, трава. Пойдем туда. Ага. Ничего, пусть подойдет. Немного, пока вода греется. Встал, что ли? Ну, если считать чисто вот ленфильмовский стаж, то официально я поступил на Ленфильм в 1984 году, то есть это уже 36 лет. Вот, а впервые я на студии появился в 1968-м, меня папа привел. Учителя мои, конечно, были замечательные, каждый человек уникальный. Вот. Вообще, как бы, вот это не зря называлось бригада, бригадир шумовиков, бригада шумовиков. Тоже достаточно такие брутальные люди. Вот. Поблажек никто никому не давал. Шумооформители, актеры шумового звучания. Их называют по-разному, но суть одна – создать всю звуковую жизнь фильма. Предметы, звуки стаканов, шаги, лошади, животные, вообще все пространство фильма, всех звуков создается именно этими людьми. Раньше эту профессию даже не писали в титрах. Вот они, настоящие киношники. Давайте посмотрим, с какой любовью и самодачей они работали. Мастера. Сергей Эдгарович. Сделайте еще раз. Ну что? Теперь можно сказать, все звуковое наполнение фильма, всех предметов и деталей в руках и ногах Сергея Эдгаровича. Многие даже и не задумываются о том, что он ходит за армию, скачет за лошадей и ходит за женщин на каблуках. Но всех секретов озвучания фильма просто-напросто нельзя показывать. На то они и секреты. Был такой фильм. Ну, бывают сложности, скажем, ну вот, например, с Сакуровым не всегда совпадало мнение, что должно звучать. Конечно же, ты идешь по пожеланиям режиссера, но борешься с внутренним своим желанием сделать по-другому. Иди, иди. Ты же хотел ее спасти? Вот и спасай. La vita è un prevedibile. Bisogna
bisogna accettare il volere di nostro Signore. Мыша. Ты благоухать. Но он по фактурам очень сложный. Там много тяжелых вещей, физически сложный. Много персонажей, очень много значит, требований от режиссера. Звуков там много. Это была смешная история. Есть такой звукорежиссер Александр Дударев. Мы с ним делали какую-то картину. Вот. Ну, я у себя в павильоне, значит, пауза. Через какое-то время, значит, Саша заходит в павильон и смеется. Что такое? Ты, говорит, звонила знакомая продюсер из Москвы. Спрашивает, говорит, ты там шумовое звучание сейчас пишут, говорят. Он говорит, да, у тебя фигнеры есть? Он говорит, ну да. А можешь, говорит, мне как-то скинуть дать? Говорит, так что дать ты? Телефон дам тебе, позвони да поговори. На том конце, значит, пауза. А это что, люди? Она решила, что это какие-то такие штучки, при помощи которых делается шумовое звучание. Невозможно заменить шумовое оформление какими-то нейросетями или супертехнологиями. Тогда это будет не живое, мертвое. Потому что ни одна технология не сможет попасть в душу картины. Это вот короткая история о человеке, о котором на самом деле можно рассказывать бесконечно. Он еще и поэт, и строитель, и рыбак, и повар, и многое другое. Но с грустью мне нужно было остановить съемки, чтобы рассказать эту историю об этом прекрасном человеке вам. В его фильмографии более 2000 фильмов, и практически все значимые кинокартины были озвучены Фигнером. «Трудно быть богом», «Хрусталев машину», «Мой друг Иван Лапшин», «Брат», «Брат 2», «Жмурки», «Груз-200», «Морфий», «Про уродов и людей», «Война» и другие. Все художественные фильмы Александра Сокурова: «Фауст», «Солнце», «Молох», «Отец и сын», «Александра». Все фильмы Владимира Бортко: «Собачье сердце», «Мастер и Маргарита» и другие. Фильмы Константина Лопушанского: «Роль», «Сквозь черное стекло», «Посетитель музея», «Гадкие лебеди», «Письма мертвого человека». Такие фильмы, как «Чекист», легендарные кинохиты «Ночной дозор», «Бой с тенью», «Девятая рота», «Статский советник», «Особенности национальной охоты и рыбалки», «Дуплекс», «Параграф 78», «Бык», легендарные сериалы «Шерлок Холмс», «Бандитский Петербург», «Улицы разбитых фонарей», «Агент национальной безопасности». Честно говоря, и 2 часов не хватит для того, чтобы рассказать и озвучить все фильмы, над которыми работал Сергей Эдгарович Фигнер. Так ведь лучше, правда?